Привіт всім. Хочу посмотрети такое, значит, чи варто відкривати власну справу. Багато людей думають за це, так? І не знають, як їм правильно поступити. Чи відкривати, чи не відкривати. У мене тоже така созріла ідея, як говориться. От я хочу подивитися. Якраз і подивлюсь собі і подивимося вас Значить, дивіться, викладаю дві карти. Вот. Вибираємо першу другу карту. Ані ви можете на ці дві карти вибрати, ну, допустимо, один профіль э, власної справи і другий профіль власної справи, і будете дивитися, побачите що вам підходить. Так, -с. ну що, поїхали. Перша карта. Друга карта. Видно карти? Видно. Так. Перша друга. Вибирайте, будь ласка, карту. Чи це власна справа, чи це власна справа, а може хтось може чи то, чи то подивиться, яку вам треба відкривати власну справу. Так, ну я теж зараз виберу. А не подивлюсь і то, і то, як то кажуть. Совіти от карт це теж те, що треба. Так, Хто вибрав першу карту? Дивимося. Чи варто відкривати власну справу? Ну що, рицар Пентаклій? Я вам хочу сказати, що перша карта говорить, що треба відкривати власну справу. От, буде справа денежна, прибальна. Все буде, звісно, не геть, як то кажуть, бігом-бігом по... Як то кажуть, <кій> хочу бачити, абистро вам сказати, я не можу, не можу виговорити. Ну, нічого, зараз розкажемо. Власну справу, хто вибрав першу позицію, відкривати треба. То, що ви задумали, воно у вас піде і піде добре. Але воно піде не бистро, піде постепенно своїм черідом, як говориться. Що, і що нам карти можуть сказати? открытый вам глаз, но справа треба завершить что-то в прошлом. Старший аркан смерть. Это трансформация. Это очень большие перемены. Я извиняюсь, что я разговариваю на украинском, да, на русском. Вот так подаю информацию, как мне приходят. Вот смотрите. Завершить треба что-то в вашей жизни. Старший э, равен десятка кубков десятка кубков и семерка жезлов. Значит, первые, кто выбрали эту позицию, можно открывать свое дело, свою властную справу. Но вам треба завершить что-то в жизни, чи уйти с работы, чи <как> выучить то, что вам треба для этой справы. И дивиться, двери у вас в Есть куда идти и есть к чему стремиться. Так что вперед из песни. И здесь десятка кубков ⁇ это благополучие, это семья, даже на карте видно. Это все в доме, прибыль, достаток, все есть, как говорится. А вот эта семерка жезлов, конечно, нужно будет то, что вы хотите открыть, нужно будет держать в тайне. Вы закрываете свою, видите, коморку, свою нору, там, где вы проживаете. Нужно будет держать в тайне первое время перед тем, как открывать свой бизнес. Но тут кто от, выбрал первую карту, может свободно, а начинать то, что он задумал. Так, кто выбрал вторую карту? Смотрим. Властно справа. Пятерка Пентаклей. Не советую. Пятерка Пентаклей это карта бедности. Эта карта за то, что у вас не получается, поддержки не будет. Вы будете, я как-то кажу, тянуться сами-сами-сами на себе. Вот, и у вас ничего не получится. А чему не получится? Давайте мы с вами поднимемся. Почему? чему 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 Потому что вы в этой ситуации, в том деле, что вы хотите открыть, вы неопытный. Видите, это карта ШУТ. Не, я извиняюсь, это карта МАХ. Это карта Мах, но это карта общения. Она ну, сейчас, секундочку, я посмотрю. Информация, общение, дьявол. Два старших аркана, десятка мечей. Смотрите, кто выбрал вторую позицию. Очень много людей уже занимаются таким делом. Или такой, как то кажут, справой. Да? И вы будете зависимы и залежны от этой справой, ведь этой позиции, которую вы сейчас выбрали. Вот, и десятка мечей это завершение. Это у вас ничего не получится. Кто выбрал, кто э, выбрал вторую позицию? Вот. Значит, говорю сразу: не рискуйте, не старайтесь, как бы вы ни старались, у вас не получится. Потому что, во-первых, много информации уже с этим делом, много людей таким занимаются, и, возможно, вы сами себе можете навлекти в виду, потому что по дьяволу, видите, дьявол, это зависимость от дьявола, зависимость от ситуации, зависимость от людей, от информации, вы будете топтаться на одном месте. Вот. А по магу, конечно, эта карта у нас информации, информации все информации. Даже если вы общаетесь просто со своими соседями, с людьми, с подругами, с друзьями, вы можете, не, как я кто скажет, ненароком рассказать свое, то, что вы хотите, и вам просто по дьяволу может тоже позавидовать и у вас ничего не получится. Так что, дорогие мои, кто выбрал вторую позицию, не рискуйте покамись, не рискуйте еще не ваше время. Вот, кто выбрал первую позицию вперед и с песней. Попробуйте, занимайтесь, но нужно молчать. Начали потихонечку, потихонечку вы дойдете до, своего, до своей цели и до своего, как говорится, хорошего капитала. Вот так вот. Пока-пока. Всем благ. Вот берегите себя. Ну и всем, кто хочет бизнес, я говорю, дай Бог, чтобы было все хорошо.